Смотрите, Милан 1905-1906. Посмотрите, вот здесь идут эти линии метро, которых сейчас нет. Вроде как будто бы есть какой-то человек. Qui adesso non ci sono linee. No, era tutta così prima. Aspetta. Passavano le macchine. Adesso hanno chiuso. Tutto, sì. Grazie. Смотрите, сколько метро, сколько метро. И смотрите, вот нету, видите, нету все-таки входов в метро. Посмотрите, нету. Так, я отсвечиваюсь. Смотрите, вот здесь вход метро, да, вот. Везде входы метро должны быть, нету их, видите. Блин, извините, это меня тут я отсвечиваю от стекла. Ну, просто показать вам. И вообще ни одного пути сейчас нету трамвайного. Вот там, видите, оно, я же говорю, по дому, по идее, чисто вот, как бы это, ну, логически, чисто логически, да, именно по дому должны трамваи ходить. Все, тут в путях сейчас ни одного пути нет, ребят. Так же, как и нету входов в метро. То есть я думала, что они уже были. Ну, естественно, кто нам покажет, да, если они были. Сейчас хочу посмотреть. Тут вообще непонятно. Это какой-то маленький трамвайчик, да, посмотрите? Совсем короткий, да? Джомми. То есть уже как бы электрические. На чем они ходят? Смотрите, усов, ну, есть какой-то ус, видите? Вот, смотрите, видите, наверху есть какой-то ус, смотрите. Видите, усы какие-то есть, но все равно, видите, какой ус большой. Но нету, все равно нету же этих, смотрите. Жалко, что я отсвечиваю. Как бы есть усы у самих трамваев, но наверху нет никаких там для трамваев ничего. А линии, вот, посмотрите, как идут линии. Линии идут вообще везде, просто по всему этому, по всему дому. Ребята, вот я хочу вам показать, смотрите, вот смотрите, вот это вот Мадонина, видите? Вот это Мадонина, которая огромнейшая статуя, вот она, видите? Вот так стоит она, такая огромнейшая фигура стоит вот на таком шпиле там, на тоненькой шпильчике. Смотрите, 1864 год, ребята, пустой Милан, смотрите, ничего нет, пустой. Какие-то дома, смотрите, все заколочено, смотрите, вообще все заколочено, смотрите. Видите? Там есть какие-то окна открытые, видите? Так, смотрите, все закрыто, видите? Никого, ни одного человека, видите? Никого. Ни одного человека, ребята. Смотрите, это фотография, как бы. И кто это делал? Фотография это. Может, это картина? Разве были фотографии уже в 1859? Ну, факт то, что никого нету. А рисунок уже есть, вы видите, из гранита. Вот так вот. И Мадонна стоит, ребята, вообще пустой, мертвый город. Ужас, как видит холодом от этой Готарды. Святой. Так, куда надо идти? Туда, наверное. Надо идти туда, куда двери ведут.
Офигеть. Начинается, да? Офигеть. Балясины. Вы посмотрите, какой вот тут вот этот. Смотрите. Смотрите, какой купол. Начнем с этого, да, как обычно. Но мы уже этому не удивляемся. Ой, там даже на бедном Иисусе там змеи, видите? Тут вообще просто тоже. Я думала, с головами они, а это люди на коленях стоят, блин. Ну там кто-то лежит с мотыгой. Вот. Смотрите, здесь какие интересные яйца. В отличие от других, вот такие вот, видите? Ребятушки, не хотела, но попалась опять в музей. Ну, музей. Это что, у нас церковь такая, что ли? Что-то как-то она скромноватая. Специально все вынесли, все спрятали, блин. Там опять что-то закрыто. Тут, посмотрите, какой-то тоже опять какой-то греческий, какой-то античный зал. Смотрите. Но яйца мне нравятся какие-то вытянутые, блин. Дали мне все снимать, удивительно. Ну, не было написано, что прям снимать нельзя. Тут, посмотрите, тоже интересно. Все как бы техническое, видите? Все пустое, видите? И вот там что-то, фреска такая была. Вот обязательно голова, видите, уничтожена. Просто. Что тут? Короче, фисионы. Опять его бедного тут мучают. Короче, Христа. Причем, ну видите, 3 человека, да, эти. Ну, распятие, короче. Распятие вот именно в Сан-Готтарду почему-то. Так, вы пока посмотрите на фресочку, а я почитаю. Сейчас здесь. Что у нее тут в руках, интересно? Небось, это Святая Мария Магдалена. Капсуле тоже какой-то. Господи, я уже думала, 1200. Его нашли в 1900, вот эту вот фигню нашли в 1929 году у основания вот этого колокольни на стене в капелле какой-то, которая была ну, разрушена. Видите, опять наши эти вот странные штучки. Знаете, вот прямо вот в эти средние века вот запаривались вот так вот делать, да? Значит, что дальше? Так. Только что можно понять зону, вот с другой стороны, что можно понять только зону нижнюю, и вот из этого они сделали вывод, что это все-таки распятие. Тут уже все святые. Как любит говорить Кирушка, они уже все святые. Да, дорогая моя, они уже все святые при жизни. То есть это говорит о том, что это какие-то космонавты, да, скорее всего. А вот этих уже шапки такие, блин, каргокультовые. А тут вообще каска, посмотрите, да? Да. Ну и как можно понять, что это распятие, если ноги-то не это? Вообще-то, по идее, ноги тоже должны быть. Да, смотрите, на ногах ничего нет.
Видите? По идее, они уже, может, распятые, но... И руки, посмотрите, как сзади сложены, видите? Очень интересно, да? Как бы можно придумать что угодно на какой-то вообще деструктированной, ну, испорченной фреске. Подрисовать чуть-чуть что-нибудь, понимаете? Очень понятно. Тут кусок мрамора какой классный стоит, да? Ой, ребята, смотрите. Посмотрите. Как вырезано на мраморе. Нормально? Вот так вот вырезано на мраморе, ребята. Давайте я потрогаю сейчас, как зовет. Вообще еле-еле его можно подвинуть, ребята. Оно тяжеленное, я его чуть-чуть подвинула. И вот посмотрите, какая вырезка сделана. Вот это да. Обалдеть. Это ж какой нож это вырезал, ребята. И это мрамор, да еще и посмотрите, как он шлифованный. Вот расскажите, пожалуйста, мне сказку. Как это сделали? Обалдеть, поглядите. Это не просто фреза, ребята, это я не знаю. Вот это да. Вот это разрез вообще. Так, нужно будет вернуться туда. Ой, какая здесь тоже, посмотрите. Тоже делали молоточком, видите? Выбивали чеканку. Там очень много, ребята, рисунков. Это просто я умру сейчас тут все рассматривать. Сейчас посмотрим. Что-то, может быть, выхватит глаз. Интересное. И сколько домов. Да, просто не могу вообще, это все у меня уже месиво перед глазами. А сумка, это, посмотрите, какая сумка современная висит. Да? Тут что-то пьет огромного роста. Эта дырка мне нравится. Посмотрите, как сделано внутри стены. Классно. Видите? Мраморный. Смотрите. Мраморный, видите? Круглая, отдельно круглая. Какое качество, слушайте, вы ничего не представляете, как он светится, ребята. Подождите, я покажу вам. Он блестит вообще. Обалдеть. Да. И пол вообще просто отшлифованный, понимаете? Тут тоже, видите, вот это вот. Тут ребеночек был. Так, давайте посмотрим. Это я не знаю, что какое-то вскипание какое-то, видите, это закипание, не знаю, что я не хочу за это смотреть. Или, наверное, как показывает нам, как закипает мрамор от их наглости. Ну вот стену здесь посмотрим. Видите, какой бы ни был материал, а все вот так вот идет, видите? Ребята, ну жуткость какая, что в 1859 году никого не было. Это нонсенс. Это нонсенс. Ребята, в 10 метрах от нас люди работают просто не покладая рук, вообще в поту. Видите, как внизу это. Прибивают вот эту вот плитку, эту гранитную, понимаете? Они просто в поту лица это делают. Смотрите, на самом углу, да, такие вот моськи, видите? Тут, не знаю, лист какой-то. А тут вообще ничего нет.
Тут даже воротник, кстати. Да, все больше и больше загадок. Там тоже что-то там. Трехголовое. Огромные окна круги, которые заделаны, понимаете? Вообще, ребята, шикарно мы зашли. Просто вот хотела посмотреть на эту церковь, а зашли мы шикарно. Смотрите, какие блоки. Вот эти вот штучки, вот видите, вот они там прибивают. Смотрите, какие огромные. Вот они там прибивают вот это вот. Понимаете, 10 человек в поте лица. Вот так вот. И вот скажите мне, как вообще всю Италию прибили вот так вот просто. Сколько же человек это работало, чтобы так все это прибить. Плюс еще другие же у нас. Я хочу вам показать, какие красивые кирпичи. Толстенькие, хорошенькие, мощненькие. Ладно, я пошла внутрь, потому что нам нужно вернуться. И снова еще музей там еще, да? Не знаю, мне кажется, это не была никакой не церковь, извините. Как-то это... То есть даже и не использовали никогда его в церковь. Не знаю. Ладно, надо вернуться. Как он мне сказал, вернуться еще в музей нужно. Ребята, сейчас мы будем проходить мимо этой Мадонны ужасной, огромнейшей просто. Такая во сне приснится, блин, не отмахаешься. Еще раз вам покажу. Вот смотрите, вот это вот дом у нас в 1925 году. Смотрите, люди наверху что-то сидели, видите? Смотрите. Ходить можно было по дому, видите? А, так, наверное, может, и сейчас можно. Я заберусь, уже можно наверх забираться. Я хочу вам показать вот эту фигурку до вот этой Мадонны, смотрите. Да? Так. И вот она тут. Поглядите. Это просто офигеть, какая она огромная. Я не думала, что она такая огромная. Ладно, выключаю это видео. Пойду еще там еще нужно сказать. Посмотрите, здесь рисунок тоже интересный, видите? 4 линии. Тут у нас колодец явно. Вот. Ну, тут я уже вам показывала эту старую стену с колонной, с гранитной тоже, видите? То есть шла стена, но ее сейчас нет. Ой, все, я сейчас умру. Короче, выхожу я с Кезы. Пока-пока.